Друзья, привет! Я продолжаю гайд по моду Draconic Evolution на версии 1.7.10. И сегодня поговорим про телепортацию. То есть в этом моде тоже вводится своя механика на телепорты. Вот. Причем достаточно хорошая и интересная. То есть некоторые игроки ей достаточно активно пользуются. Так, и соответственно первый вид телепортации — это просто использование такого вот амулета телепортации называется. Так, ну это у меня стандартный крафт, если не ошибаюсь, на серверах он немножко усложненный идет, где есть другие моды, вот, фаворите и в том числе там остальные моды. Вот, тут он достаточно простой, вот, и чтобы им пользоваться, переходим в нужную точку. Например, я хочу, здесь какой-нибудь у меня дом или типа того, да, правый клик, так, Shift правый клик, и вот мы задали координаты, все, идем куда-то по делам. В шахте ковыряемся, наковырялись, правый клик и телепортируемся в эту точку. Но есть один нюанс, здесь есть, соответственно, ограничение по количеству использований. То есть всего у нас, по-моему, там 21 или что-то типа того. Вот написано, что 21 раз я использовал, значит 21, да? Вот уже. Ну это, прошу прощения, я просто нахожусь в режиме креатива. Значит, всего получается у нас 20 использований. Вот, сейчас мы видим, да, если сейчас использую его, станет 19. Все. И привязать такой один амулет можно только к одной точке. То есть, если к другой хотите, то уже другой амулет придется задавать. Такой вот примитивный, соответственно, инструмент. Но достаточно удобный. Если хотите в какую-то одну точку, например, и это можно использовать, например, если у вас даже есть какие-то телепорты на дом, да, и куда-то еще, но вам не хватает, да, то можно какую-то интересную точку так вот записать. И я думаю, там, если вам пару раз буквально туда нужно будет телепортироваться, можно это использовать. Так, дальше уже идет усовершенствованная версия. Так, давайте еще пьедестал сразу возьму с собой. Так, усовершенствованная. У нас, по идее, может записывать сразу несколько координат, во-первых. Так, и тут, по идее, да, Shift правый клик, у нас есть интерфейс. Вот, можем задавать определенные точки. Вот, и тут я это уже раньше баловался, использовал. Давайте еще попробуем. Так, Shift правый клик. Ну вот, допустим, я куда-то иду, например, Shift правый клик, и можно прямо вот эту точку, где я сейчас нахожусь, добавить текущую. Вот. Можно ее переименовать, то есть координаты сохраняются, мы просто ее переименуем, например, назовем ее 3. Так, где тут у нас переименовать? Да, назовем ее 3. Координаты все те же самые и так далее. По идее, здесь можно свои координаты какие-то забивать, что интересно. Вот. Поэтому есть подозрение, что на некоторых серверах такие штуки могут быть запрещены, потому что вы практически в любую точку можете телепортироваться, да, забивая координаты. Ну, конечно, надо учитывать, что это надо скрафтить, что там расходы по топливу идут, а топливом у нас является жемчуг Эндера. То есть, когда вы скрафтите, там по умолчанию должно быть по вроде 16 штук. Ну, если что, вы можете, соответственно, вот эти вот жемчуг Эндера использовать для того, чтобы запитать. Вот добавить топливо, вот мы, соответственно, жемчуг Эндера расходуем. Все, запитались. Можно прям еще больше его. Все, поглотили жемчуг Эндера, запитались. И дальше телепортируемся. Раз, там, не знаю, два. Так, 26 у нас топлива осталось. Давайте еще раз. 25. Ну и вот таким вот образом. Кроме того, вот эти вот амулеты телепортации мы можем делать стационарными. Устанавливаем такой вот пьедестал телепортации. И можем как бы вот так его поставить. Так, что-то он у меня поломался. Может быть просто... и может быть шейдеры опять балуются. Не показывает у меня амулет. Сейчас посмотрим. Ну-ка. Да нет, как ни странно. Ну ладно, не знаю. Может, что-то багнул. По идее, я должен был его здесь увидеть. Ну да, странно, видимо, что-то с анимацией не так, потому что вот он здесь стоит, как бы, вот видите, пропадает. Shift правый клик мы можем забрать, такое же тоже можем поставить. И все те же самые свойства сохраняются, просто он здесь остается, когда мы телепортируемся, допустим, не знаю, домой, например, поставили его где-то там в одном месте, да, установили, телепортнулись куда нужно, потом возвращаемся в эту точку, опять куда-нибудь телепортируемся. Вот. Но особенно это хорошо, допустим, использовать такой вот усовершенствование, потому что его, во-первых, можно много координат записать, плюс, по идее, колесиком, если мы вращаем. Так, сейчас
Можем переключаться там на активные координаты, то есть, да, на какие-то вот. Так, раз. Вот жаль, что сейчас нельзя посмотреть. Ну вот видно, да, колесико, смотрите, справа, да, топливо, сколько топлива и на какие активные координаты я переключаюсь. Все, вот так настроили, поставили и куда-нибудь телепортимся. Все. Вот такой вот стационарный получается у нас телепорт. Можем такую систему собрать, подпитывать иногда топливом и пожалуйста. Так, ну и наконец еще один есть вариант телепорта. Это вот такой вот у нас уже привычный нам, как, не знаю, там в Эндер мир, в ад. Можем такие вот собирать конструкции. Так, только, ну давайте такой амулет возьмем себе. Можно и усовершенствованный, и обычно использовать. Собираем какую-нибудь конструкцию. Так, только давайте, надо было переключиться мне. Сейчас режим, чтобы побольше их взять. Заряженный. Обсидиан. Так, берем и сооружаем конструкцию какую-то. Ну, например, не знаю, привычный нам такой вот телепорт в Эндер мир, да, как мы любим, как мы привыкли. Один блок мы оставляем под вот такую штуку, телепортационный приемник. Вот. Это вот так вот крафтится у нас в стандартном крафте, это вот так. Тут пьедестал, кстати, задействован. Все, включаем, амулет ставим, и он как раз по вот этим координатам, которые записаны в амулете, мы телепортируемся. Ну, в чем выигрыш? Выигрыш в том, что как бы никуда кликать не надо, бежим, там сразу телепортируемся. Плюс, по идее, мы можем и мобов туда затолкать, да, каких-нибудь, или что-нибудь даже габаритное собрать. Кстати, ради интереса, так, Shift правый клик, можно что-нибудь, по идее, можно и вертикально использовать. Ну, точнее, вот это у нас вертикальная конструкция, можно горизонтальную собрать. Сейчас попробуем что-нибудь такое, поиграемся. Нечто вот такое получится у нас или нет? По идее, да, почему нет? Ну-ка. Да, вот такая прикольная получилась у нас штука. И по идее мы как бы здесь в каких-то размерах, если не ошибаюсь, не ограничены. То есть можем там какие-то просто гигантские конструкции сооружать. Так, например, вот такую вот штуку, да. Прям большую собрать. Так, кстати, я так понимаю, что обязательно мы должны ее замкнуть, да? Да, она обязательно должна быть замкнута. Ну, хорошо, вот так замкну ее по примитивному. Все, так он активируется. Например, вот такая штука будет. Все, вот такие вот прикольные телепорты. Может быть, вы что-то для себя полезное узнали. Если вам видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы новые видео не пропускать. Жду вас в следующих сериях. Пока.